Все когда-то дружили, влюбляясь в мозг, но не могли раскрыть свои чувства и страха, что они поймут, и только дневник позволил сохранить секрет подростка. Нечего страшного признания в любви. Просто молодость с годами проходит, начиная взрослая жизнь, где нет подростковой мечты, а только настоящая жизнь. И только в памяти останется стихов о подростковой любви.